Оранжевая то есть, померанец, так называемый, горький апельсин, который используется в парфюмерии и в медицине. Плоды его горькие, но очень полезные, очень ароматные. Это просто так, к сожалению, не поехал. очень любил это дерево, всячески себя культивировал, возил всех стран, в своих оранжереях держал в зимнее время, а лето выставлял на улицу, решая свои парки сады. И если вы видите, девушки, поведешь. Ну, у нас деревья упали. Дерево упало. Ну, это все на <все> рабочем. Варвара. <свят> Ой, конечно, поехала. Еще одна. С ума сойти. Здесь играет шарада, видите, публика, значит, показывает собой, как вот изображает в вот, море, и по нему даже плавают два корабля. Другая группа играет в жмурки, есть свода с этими глазами, остальные призывают по группу. Стоночка прибежал происходит в Уводят лошадь, собирают поклажу и другие не большой дороге.